Храп – это ночной кошмар. Есть три основные причины его появления. Первое. Человек злоупотребляет сладким и простыми углеводами, вследствие чего жир накапливается вокруг гортани, и это провоцирует звук. Вторая причина. Человек хронически не досыпает и находится в стрессе. Это провоцирует расслабление мышц, и воздух проходит также со звуком. И третья причина. Человек курит и пьет алкоголь, вследствие чего воспаляется слизистое горло. Поэтому, если избавиться от этих трех пунктов, все будет замечательно.